Чугунные печи торговой марки Firebird пользуются очень большой популярностью, поэтому мы расширяем линейку моделей этих печей. Сегодня у нас на обзоре печь под названием BIR, полностью чугунная, с обтекаемыми современными формами дизайна. Дымоход можно подключить и сверху, либо сзади. В комплект входит рукавичка для безопасного обращения с печью и ключ для удобного вынимания зольного ящика. Печь мы сегодня потопим, посмотрим работу ее в различных режимах, ну и расскажем о ней более подробно. Для испытания новой модели мы, естественно, отправились к нашим дорогим партнерам мастерской каминов Овден, в их лабораторию. Сейчас я в печь заложу дрова. Для удобного перемещения дров к печи мы всегда используем аксессуары фирмы Firewood. Надежные, удобные, с красивым дизайном и в большом ассортименте. Отличием данной модели BIR является, что ручка дверцы открывается не справа налево, а слева направо. Есть моменты, где использование этого открытия будет очень удобно. Итак, начинаем первичной подачи воздуха. Не спеша мы убираем первичную подачу воздуха. Видим, как огонь замедляется. Теперь мы убираем вторичную подачу воздуха и переводим печь в режим медленного горения. Далее мы немножко прибавляем регулятор вторичной подачи воздуха и видим прекрасный спектакль огня. И обращаю ваше внимание на чистоту стекла. Оно идеально чисто, как и во всех моделях торговой марки Firebird. Наслаждаясь красивым горением, немножко о характеристиках печей. Печь полностью чугунная, как я говорил, и весит 154 килограмма. Диаметр дымохода 150. Еще раз обращаю особенность открывания дверцы слева направо. Внутри печь футирована вермикулитом. Отражает тепло внутрь печи, и мы видим красивую картинку на белом фоне. Два регулятора, отвечающих за подачу первичного и вторичного воздуха. Сзади есть патрубок для подвода воздуха извне на горение. Внизу можно разместить дрова, либо щепу для растопки.